приехал в Мадрид. И сейчас жду автобус, чтобы подъехать к метро и на автостанцию. И вот смотрю, висят флаги только Испании и Украины. Круто, да? Это приятно. Три флага украинских, не четыре, пять флагов украинских и пять флагов испанских. Правда, за счет того, что штиль, ветра нет, флаги не двигаются, не видно, что это украинский флаг, но это точно он. И, кстати, красивый круг со скульптурой, фонтанчик, так приятно. И вообще, Мадрид по архитектуре очень красивый. Немножко грязноватый, хотя пока грязи нигде не замечаю, сколько ехал. Ну, скорее всего, за счет того, что по центральной улице. О, во, флаг раскрылся. Вот она. Красота. Ляпота.